Здравствуйте, дорогие телезрители! В эфире передача «Слово о Достоевском». Нам присылают вопросы, и один из них звучит таким образом. Как относилась церковь к творчеству Достоевского? Вот что вы можете по этому поводу сказать? Пишут. И вот поэтому хочется сказать действительно, как же церковь относилась к творчеству Достоевского. Самому православному, как часто говорят в русской литературе, во всяком случае, второй половины XIX века. Если мы возьмем многих священников, которые выступали, я имею в виду таких именно иерархов, то мы не увидим такого большого количества, но они есть. Но, может быть, главным выразителем отношения церкви к Федору Михайловичу Достоевскому стал известнейший, очень выдающийся, так сказать, русский церковный иерарх, митрополит Антоний Храповицкий. Антоний Храповицкий в юности до принятия монашеского сана его звали Алексей. И он успел послушать выступление Достоевского в самом конце его жизни. Он восторженно воспринимал творчество Достоевского и его публичные выступления. Но лично он не был знаком с Достоевским. Постепенно сложилась очень интересная такая легенда. Впоследствии, конечно, сложилась легенда о том, что Алешу Карамазова, героя, братья Карамазова, Достоевский списал с будущего митрополита Антония Храповицкого. Но сам Антоний Храповицкий говорил, что нет, конечно, потому что мы лично не были знакомы, и действительно это так. Скорее, это был Владимир Соловьев, вот с кого он написал образ Алеши Карамазова. Об этом будет говорить Анна Григорьевна. Но дело в другом, что вся жизнь и творчество будущего митрополита Антония Храповицкого, она действительно была тесно связана с Достоевским, и вместе с тем он был как будто бы воплощением того, что хотел видеть Федор Михайлович Достоевский и в русской церкви, и в русском иноке, который должен спасти мир и Россию. То, о чем пророчествовал Достоевский в своем творчестве, и в особенности в последнем романе «Братья Карамазовы», то во многом воплотил в своей жизни митрополит Антоний Храповицкий, которого называют даже блаженный митрополит Антоний Храповицкий. Он был епископом волынским, потом он будет архиепископом. В годы революции он подвергнется гонениям. Затем он будет одним из тех, кого могли выбрать патриархом. Он был одним из 3 кандидатов в патриархи. Причем голосов он набрал больше всего, но выбор был сделан, как известно, так сказать, тайный. Да? Поэтому жребий вытащил старец. И вытащил жребий не его, конечно, но он был колоссальной фигурой в истории русской церкви. Он был прежде всего защитником патриаршества. Он хотел восстановить патриаршество. Синодальный плен церкви, который начинается со времен Петра I, который упразднил патриаршество, упразднил соборность. Ни одного поместного большого собора в течение 18-19 века не было. И наконец, собор 1917 года восстановил патриаршество. И во многом это было заслугой и митрополита Антония Храповицкого. Он был из дворянской семьи Храповицких, такой благочестивой, которая служила и царю, и отечеству, и, конечно, Господу Богу. Но, наверное, самым ярким представителем этой семьи стал именно он, митрополит Антоний Храповицкий. Когда после этого начинается гонение, начинается гражданская война, он был назначен на Киевскую кафедру, он стал митрополитом Киевским и Галицким. Но впоследствии он был арестован в 19 году, интернирован. И уже фактически в Галиции он, находясь практически под арестом, он напишет очень интересную книгу «Словарь к творениям, к творчеству Достоевского. Против уныния». Совершилась революция. И гражданская война была. Было огромное количество людей, которые потеряли родственников, близких, друзей. Да потеряли всю Россию историческую. И людям казалось, что все кончено. России больше нет. Они впадали в уныние и в отчаяние. И именно против этого отчаяния, против уныния, он пишет книгу о Достоевском. Словарь к творчеству, к пониманию Достоевского. Достоевский, он говорит, он наш путь к возрождению России. Книга написана именно в этом смысле. Он говорит в ней о том, что ведь Достоевский был пророком. Ведь он же предсказывал нам еще в XIX веке, что в России грядет революция, если интеллигенция не опомнится.
И революция будет богоборческой, атеистической, которая приведет к морю крови. Она даст не свободу, а наоборот, убийство, преступление, тиранию. Об этом он говорит «Сон Раскольникова», об этом написан роман «Бесы», об этом он писал в дневнике писателя. Ну, мы тогда смеялись над ним. Интеллигенция либеральная говорила, это жестокий талант, вот Михайловский и другие. Его не воспринимали всерьез. А он был великим пророком. И вот теперь революция произошла по Достоевскому. Вот теперь мы это видим. Ну так давайте теперь хотя бы обратимся к Достоевскому. Потому что у него ведь все отрицательные его пророчества сбылись, в буквальном смысле слова. Люди возненавидели друг друга, началась гражданская война и прочее. Потому что они потеряли что? Прежде всего веру в Бога, они потеряли и монархическую государственность в России, и началось вот это безумие, которое называется теперь революцией. Что же делать? И вот он в этом замечательной книге, он говорит, что не только отрицательные пророчества, так сказать, Достоевского сбываются, но и теперь мы ждем исполнения положительных. В чем же они? И эта книга, он говорит, направлена не к народу, которого интеллигенция увела в бездну революции. Она направлена к интеллигенции, которая прежде всего должна вспомнить о том, о чем писал Достоевский. Что теперь делать? Потому что теперь все хватаются за голову и говорят, ну что же теперь делать? Как теперь-то быть? И он приводит пример одного профессора, либерала, так сказать, который до революции говорил, ну, то, что писал Достоевский, это невозможно. Это вообще... Он смеялся над этими героями, над трагедиями, которые Достоевский выводит в романах. К чему приводит безбожие? Ну, когда этого профессора схватили во время красного террора, и как заложников, и каждого 10-го расстреливали, он сказал, да, Достоевский прав. Даже более того, еще хуже стало, еще хуже произошло, чем Достоевский предупреждал нас. Но мы были безумные, мы ничего не понимали. Мы читали его только как великого писателя, талант его почитали, но пророчеств не принимали. И вот в этом он был глазом вопиющего пустыни. А вот теперь, он говорит, теперь мы обращаемся к Достоевскому, пишет митрополит Антоний Храповицкий, потому что он-то глубоко верил, что русский народ, как вот этот страшный бесноватый, которого исцелил Христос, которого он изгнал легион бесов. Ведь эпиграфом роману «Бесы» именно взят отрывок из Евангелия, где Христос изгоняет легион бесов из одного бесноватого, гадаринского бесноватого. Из него выходит легион бесов, он идет в свиньи, уходит в свиньи, а бесноватый исцеляется и идет за Христом. И для Достоевского это символ России, которая постепенно, не сразу, оно впадет в безумие революции, но оно исцелит, и исцелит только Христос. Только возвращение к вере, к Христу исцелит его, исцелит Россию от этого страшного состояния, в каком она теперь находится, пишет митрополит Антоний Храповицкий. Потому что мы же видим, что это происходит именно беснование. Революция это и уже есть, так сказать, состояние именно одержимости, ненависти, злобы. Вот в Евангелии, и Достоевский об этом постоянно говорил нам, в романе «Преступление и наказание», он говорил о том, что необходимо наподобие именно блудного сына вернуться, с покаянием вернуться ко Христу. Что и происходит у многих героев Достоевского именно так. Так они, так сказать, заканчивают свою жизнь тем, что они возвращаются ко Христу, к вере. И теперь нам надо вспомнить об этом. Потому что не только Россия, не только мы живем в России, но Россия живет в нас. Какие будем мы, такая будет Россия. Если мы одержимы богоборчеством, то, конечно, нам не надо ждать ничего хорошего. Митрополит Антоний Храповицкий, он очень подробно рассказывает через творчество, через романы Достоевского о том, какой же путь ведет к этому. Путь покаяния. «Велика Россия смирением», писал Достоевский. А что мы сейчас видим, он говорит? Достоевский видел и эту сторону. Но он знал, что в глубине русской души живет что прежде всего? Смирение. И главным образом чувство покаяния. Русский человек не оправдывает себя. Он может впасть в одержимость, вот, так сказать, в озлобление, но в конце концов покается, признает свою вину. Не случайно, где Достоевский обрел веру. В Петербурге он ее потерял среди либеральной интеллигенции и таких, как Белинский, а обрел у простого народа на каторге. Казалось бы, у преступников. Поэтому интеллигенция теперь, когда она выпила чашу скорбей, теперь, когда она поняла, к чему привела ее проповедь
свободы без Бога, богоборческой революции. Теперь она должна взять на себя миссию примера, показать пример возвращения к вере, к православию, к традиционной вере нашего народа, которая создала, собственно говоря, Россию, пишет Антоний Храповицкий. Потому что и культура, и государственность, и сам образ жизни народа вышел из православия. И в нем он видел свой положительный и вечный идеал. Это вечная Россия. И вот об этом он пишет очень подробно в своей этой замечательной работе «Против уныния». Вот словарь к творчеству Достоевского. Это замечательная работа. И надо сказать, что Антоний Храповицкий вообще некоторое время был на Святой горе Афон, и там бы оставался, но его позвал генерал Врангель. И он приехал в Крым, но ненадолго, а несколько месяцев, потому что белое движение потерпело поражение. И вот теперь, оказавшись за границей, огромное количество беженцев, от 2 до 4 миллионов русских беженцев, изгнанников. И необходимо было их духовно окормлять. И поэтому в Югославии король Александр Киро-Георгиевич, который очень любил Россию, который был фактически крестником Александра III, учился здесь, он предоставил новую родину для русских беженцев. В Югославии появляется центр русской зарубежной церкви. Митрополит Антоний Храповицкий возглавит синод русской зарубежной церкви. Он станет выдающимся деятелем русского зарубежья. Интересно, что такой, так сказать, сербский святой XX века, преподобный Иустин Попович, писал о нем. Он мой духовный учитель. Он учитель не только нас, не только русских, не только сербов, не только греков. Он учитель всех православных христиан. Вот то, о чем когда-то пророчествовал Достоевский о русском человеке, как все человеки, то воплотил в своей жизни митрополит Антоний Храповицкий. И он даже называл его всеправославным патриархом. Вот преподобный Иустин Поп называл его, Антония Храповицкого, всеправославным патриархом. Но главное здесь в том, что он связывал его именно с Достоевским. Он считал, что Антоний Храповицкий – это действительно вот, не только герой Достоевского, но он воплощение самых лучших идеалов Федора Михайловича Достоевского. Потому что митрополит Антоний Храповицкий – это прежде всего человек, который своей жизнью создал огромное количество своих учеников. Он был ректором во всех духовных академиях – Санкт-Петербургской, Московской, Казанской. Он был архиереем, он был почти что патриархом, действительно, в России, да? И, несомненно, нес вот именно эту апостольскую проповедь и в Европе, и в других странах. Это какая-то выдающаяся личность. Митрополит Антоний Храповицкий, находясь вот в эмиграции, с 1929 по 1934 год написал 13 статей о творчестве Достоевского, которое действительно и сегодня, так сказать, интересно прочесть, потому что оно очень помогает нам на пути к православному возрождению России. Дорогие телезрители, наша передача подошла к концу. Мне хочется в конце пожелать прочесть вот те статьи, и те работы, которые написал митрополит Антоний Храповицкий о творчестве, о жизни Достоевского, потому что они актуальны и сегодня. Спасибо за внимание. До свидания.